Держи это при себе. Людям не обязательно знать об этом. Некоторых людей ничего не учат. Хватит с него! У тебя есть что? У меня есть... У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Хороший бой! Еще один раз, фу, и ты пожалеешь об этом! Хорошим уроком. Спасибо за руду. Я выпью за твое здоровье. Хороший бой! Еще один раз, и ты пожалеешь об этом! Это служит ему хорошим уроком.
Спасибо за руду. Я выпью за твое здоровье. Хватит с него! Нет проблем, никаких убери проблем. Убери оружие! Убери! Ты об этом пожалеешь! Я ничего не видел, честно. У тебя даже не будет времени. У тебя даже не будет времени пожалеть об этом. Меня прислал Диет. Хорошо. Я просто... Только... О, новенький. Пробовал когда-нибудь добывать руду, парень? Желаю удачи. Тебе тоже, мой мальчик, тебе тоже. Я думал, это выяснили было не еще слишком очень давно.
Не хотел бы я оказаться на его месте. Пока меня не впутали. Точно не моя проблема. Ты должен... Я не хочу в это ввязываться. У тебя даже не будет времени пожалеть об этом! Опусти оружие. У меня резко испортится настроение. Убери это! Возвращайся, трус! Он удирает.
Печальное зрелище. Малейший ветерок, и он все равно свалится. Беги назад, к мамочке! Убери это чертово оружие! Кончил его. Хватит с него. Убери оружие! Убери оружие! Убери это оружие! Убери! На этот раз тебе повезло, но я бы с удовольствием... Убери! Убери! Хватит! Он это заслужил! В следующий раз я убью тебя! У тебя даже нет руды! Да, проваливай! Некоторых людей... У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Убери оружие! Я ничего не видел. Хватит с него! Это был хороший удар. Да, проваливай! У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Я ничего не видел. Хватит! Это был хороший удар. У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Хватит с него. Это был хороший удар. Больше.
ты должен... Хватит с него. В следующий раз я убью тебя! У тебя даже нет руды! Ты не должен верить Похоже, всему, что слышишь. Похоже, назревает проблема. Держись. Лучше ни на что не натыкаться. Это точно не моя проблема. Веришь кому-то, и в результате попадаешь в неприятности, так? Хватит с него. Ты должен следить за тем, что говоришь людям. Больше здесь не показывайся! Thank you.
Ты не должен верить в себя. Хватит с него! Хватит с него! Печальное зрелище. Малейший ветерок, и он все равно свалится. Ты об этом пожалеешь. Печальное зрелище. У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Больше этого не... Ты нарываешься на неприятности. Я ничего не видел. Ты об этом пожалеешь. У тебя не будет времени, чтобы пожалеть об этом. Thank you.